Гіга Миколи Морозова Откровіння в и бурі. Или Історія возникновення апокалипсиса. Книжка була видана в 1907 році, в Росії царській, через рік, в 1908 році, вона була заборонена. Читатиму я російською мовою, але свої коментарі буду говорити українською. Тому застерігаю, хто не хоче, не слухайте. Зараз ми читатимемо 10 -ту главу Апокаліпсису в перекладі Морозова з його поясненнями. Пояснення своє він дає в дужках, курсивом і розрядом. Також зазначу: у нас в канонічних текстах стоїть янгол, ангел, але з грецької мови. Агелос – це не обов'язково янгол. Це було розмовне слово, яке означало вісник або ґанець російською мовою. Тому у Морозова тут стоїть ганци, а не янголи. Зараз у нас буде мова проміжок часу між тим, як просурмив шостий янгол і сьомий янгол. В цьому проміжку між. Думаю, янголом и раптом заявляется, что я кисинак, что янгол. Читаем. Первая мимолетная радуга буря бросает Иоанну кусок горькой коры. И я видел другого могущественного гонца, в скобках, не принадлежащего к числу семи, спускающегося с неба в облачной одежде. И тут идет примечание. Здесь автор Иоанн прямо обнаруживает природу своих гонцов, указывая их облачные одежды. То есть все эти гонцы это были силуэты облаков, которые видел Иоанн на Патмосе во время осенней грозы. Дальше примечание. Читатель уже заметил, что Иоанн придает число 7. Мистическое значение, отсчитывая 7 звезд в созвездии, 7 рогов в облаке, 7 гонцов в буре. Благодаря этой предвзятой идее он часто делает натяжки и исключает всякий излишек. Так и в данном случае он исключил этого гонца из числа названных им Семи, объявив его иным гонцом, не принадлежащим к Семи. Конец примечания. Итак, этот новый гонец или ангел, то есть новое облако. Над головой его была радуга. Вот иллюстрация, облачный вестик с радугой над головой. Над головой его радуга и солнце, в скобках появившееся на миг среди туч, было напротив его. И вот примечание у нас, в каноничных текстах солнце было лице его, как солнце. А Морозов перекладаю на впроти. В современных копиях здесь стоит, так греческие слова идет, кайто просопон ауто. Очевидно переделанное переписчиками из так как Солнце обязательно бывает против радуги. Конец этого примечания. А ноги его, как огненные колонны, он обладал. Следующее примечание: То есть имел в руке, имел в своей власти, направлял. Конец примечания. Он обладал куском развернутой коры в скобках, несшимся по волнам под вопросом. И четвертое примечание. Значит, в оригинале греческое слово библаридион, что означает кусочек коры для письма, уменьшительное от библион. Лист коры папируса и вообще кусок всякой коры, употреблявшейся в старое время по причине неумения делать бумагу для переписки. Отже, у нас в наших перекладах стоїть, що Янгол тримав розгорнуту книжку в, своїх, в своїй руці. Але Бібліон на ті часи це були сувої свідки папірусу. Ніяких книжок на той час не було. Тому біб... Оцей бібла Рідіон це зменшуваний кусочек кари, а не ціла книжка. И поставил он свою правую ногу на море, а левую на землю. Опять смотреть рисунок 33. И крикнул громовым звуком, как кричит левый, семь раскатов грома, проголос... проговорили голосами своими. И я хотел было записать значение их слов, но услышал голос с неба, в скобках дополнительный удар молнии под вопросом это, сказавший мне, скрой, что говорили семь раскатов грома. В скобках, предназначенного земным царям. Пятое примечание. Это видно из главы 11, стих 15, глава 19, стих 18 и стиха 7 этой самой главы, когда сопоставим их между собой. Так, значит, вот это скрытое, что сказали 7 раскатов грома, морозов считает, что это было предназначено земным царям. Заглянем же в апокалипсис. Що там говорилось в 7, главі, 7 стихі 10 глави? Так, Біблія в мене українська. Значить, сьомий вірш а дня, а дня голосу сьомого Янгола, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам-пророкам. Наступне місце. Засурми, всього ми янголи. На небі щинились гучні голоси, що казали: перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його. І він зацарює на вічні віки. Отже, от що за таємниця, що панування перейде, не від царів перейде до Господа та до Христа. І наступне місце, наступне місце страшне. Значить, скликатиме. Янгол птахів, щоб ви, тобто птахи їли, тіла царів, і тіла тисячників, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто сидить на них, і тіла всіх вільних, і рабів, і малих, і великих. Ось що мало очікувати земних царів. Яка таємниця? Так, продовжаємо із Морозова. Не пиши этого. это этот гонец или голос, голос с неба сказал, не пиши того, что проговорили семь раскатов грома. А гонец, которого я видел, стоявшим на море и на земле, поднял свою руку к небу и клялся вечно живущим, соорудившим и небо, и землю, и море, и все, что есть на них, и в них, что ничего временного уже не будет более, но что в те дни, когда раздастся голос седьмого гонца, собирающегося трубить, исполнится божественная тайна, о которой сообщал Он своим слугам провозвестникам истины. То есть Иисус сойдет с неба и поразив своим мечом всех земных царей, сам будет царствовать вместо них на земле глава 11 стих 15, глава 19 стих 18, то, что я только что читала украинскую мову. И голос в скобках бури, который я слышал в небе, опять заговорил со мною и сказал мне, подойди в скобках берегу. И возьми там кусок коры, развернутой рукой посланника. Примечание к слову развернутой. Греческая гноми значит в переносном смысле достигаю открытого моря. Обыкновенно же развертываю, открываю. Конец этого примечания. Стоящего на море и на земле. И я выступил перед гонцом, говоря ему, дай мне эту кору. И он ответил мне, возьми и съешь ее. Будет горько в твоем желудке, но во рту твоем она будет сладка, как мед. Примечание. Вероятно, кора была из сладких, но заведомо тошнотворных. Все это наивное место вполне понятно со старинной, мистической и одухотворявшей всю природу точки зрения. Буря бросила ему кусок отслоившейся коры, а он, экзальтированный уже посланным для него знамением с неба, считал, что в этой буре не может быть ничего не имеющего мистического значения. Привыкший писать свои письма на кусочках коры, как тогда все делали, он, естественно, подошел и взял ее, предполагая, что на ней написано что-нибудь для него. Но не найдя ничего, заключил, что это письмо мистическое, которое нужно съесть, чтобы почувствовать его содержание. Вот объяснение Морозова, зачем он съел эту кору. А я взял кору из руки гонца и съел ее. Она была сладка, как мед во рту моем, но когда я проглотил ее, горько стало в моем желудке. Тебе снова придется, сказал он мне, в скобках она, кора, своей горечью, восстать в своих пророчествах на племена, народы наречия и наречия, на множество царей. Закинчено. Наступна глава будет 11. Если вы хотите слушать продолжение, прошу поставить лайк. Хто не підписаний, запрошую. Підпишіться на мій канал. Ну, пишіть коментарі. Мені цікаво їх читати. До того ж, вони допомагають піднімати мої відео в пошуках. Дякую за увагу!